На птицефабрике «Ирбитская» наконец завершился 4-летний проект модернизации производства. Кроме того, в этом году с целью экономии затрат электричества здесь начали вырабатывать на газогенераторной станции. Директор птицефабрики поделился новым опытом с коллегами, сельхозтоваропроизводителями Ирбитского района. Подобная газогенераторная установка по выработке электроэнергии первой на нашей территории появилась на хлебоприемном предприятии. В марте этого года такую же станцию запустили на птицефабрике «Ирбитская». Период эксплуатации данной электростанции составляет 9,5 месяцев. Выработали мы электроэнергии на 15 декабря 761 534 киловатта. Попутно получили 525 гигакалорий тепла для отопления. Потратили газа на выработку вот этих киловатт 278 167 метров кубических газа. Для выработки 3 киловатт электроэнергии затрачивается 1 кубометр газа, который в 3 раза дешевле. Экономисты подсчитали, что выгода порядка 200 тысяч рублей в месяц. Оборудование для газогенераторной установки птицефабрика взяла в аренду. Если вычесть плату за пользование, то экономический эффект будет еще более внушительный. Мы боялись ее покупать, потому что мы не умеем пользоваться. Мы не знаем, что это такое. Для нас это была фантастика вообще, на самом деле фантастика. Как этот газ, как из этого газа вдруг электроэнергия, еще и дешевле получается. Но мы взяли ее в аренду. Сейчас мы убедились, что тут ничего нет сложного. У нас люди научились ее обслуживать. И мы думаем, что приобретем ее собственность. Сегодня 90% от всей потребляемой электроэнергии птицефабрикой вырабатывается на этой станции. И только 10% берут от энергосетей. Однако в период отключения электроэнергии станция может обеспечить всю фабрику. Более того, запас мощности позволит выработать электричество и для нужд новых объектов. В следующем году на птицефабрике «Ирбитская» запустят собственное производство кормов для птицы. Современное немецкое оборудование поступит до конца текущего года. И еще одно достижение этого года – завершение многолетнего проекта по перевооружению производства птицефабрики. Сегодня на «Ирбитской» установлено самое современное оборудование и используются только передовые технологии, которые есть на данный момент в мировом производстве. По итогам модернизации поголовья птицы удалось увеличить на 30%, а валовое производство – на 40%. Наша курица полностью показывает весь свой генетический потенциал. То есть она голландская птица, и она то, что задекларировано голландцами, эта птица себя показывает. То есть мы получили по 29 яиц на несушку, 77 миллионов яйца, это будет воловка за год. Как бы очень хороший показатель. Все 350 тысяч кур живут в очень комфортных условиях. За всеми показателями следит робот, а это подача корма и витаминов, микроклимат в курятнике и состояние здоровья несушек. Сама продукция практически полностью лишена контакта с человеком. Тут тоже все дело техники. Автоматически яйца отправляются на ленту и по длинным переходам едут на яйцесклад, где механизмы бережно и с ювелирной точностью раскладывают продукцию по коробкам. А за счет автоматизации производства сократили и количество рабочих. Сегодня работу птицефабрики обеспечивает порядка 70 человек. Несмотря на значительное удорожание кормов для птицы, на фабрике все-таки находят возможность рациональной экономии, что значительно снижает себестоимость готовой продукции. Анастасия Махнашина, Владислав Бурулев, Родники Ирбитские.